Заходим в кабинет. Здесь у нас и рабочая зона, и место отдыха. Порядка 18 квадратных метров помещение занимает. Вот, собственно, рабочее место. Стол и стеллажи выполнены из шпона. В эту рамку из гипса мы вклеили обои, высокие двери. Потолки тоже высокие, порядка 4 метров в чистоте получились. С этой стороны место отдыха. Также поклеили рамки из гипса и поклеили в них обои. Ну и хранение, разумеется. Управление шторами через выключатель. Тут у нас привод стоит.